Так мира житель равнодушный, на лоне праздной тишины я славил лирою послушной предания темной старины. Я пел и забывал обиды слепого счастья и врагов, изменной ветреной Дариды и сплетни шумные глупцов. На крыльях вымысла носимый умлетал за край земной, и между тем грозой незримой собиралась туча надо мной. Я погибал, святой хранитель первоначальных бурных дней. О, дружба, нежный утешитель болезненной души моей! Ты умолила непогоду, ты сердцу возвратила мир, ты сохранила мне свободу, кипящей молодости кумир, забытый светом и молвою, далечи от брегов Невы. Теперь я вижу пред собою Кавказа гордые главы. Над их вершинами крутыми, на скате каменных стремнин, питаюсь чувствами немыми и чудной прелестью картин. Природы дикой и угрюмой душа, как прежде каждый час, полна томительной думой, но огонь поэзии погас. Ищу напрасно впечатлений, она прошла, пора стихов, пора любви, веселых снов, пора сердечных вдохновений, восторгов краткий день протек, и скрылась от меня навек богиня тихих песнопений.